Это Господь Бог наш, Владыка Вселенной, дающий Тору, дающий апостольские послания Нового Завета. Гаешем Ишо Хамашиах. Амен. Присаживайтесь. Еще раз шаббат шалом, кто к нам присоединился. Я хочу передать вам привет. Я был на такой небольшой конференции на этой неделе в Севастополе, и от многих мессианских и евангельских общин Крыма в основном я хочу передать вам приветствие и ободрение, и благословение, и много-много еще других добрых слов, поделиться вкратце вот в этом своем объявлении о том, какие основные идеи, какие основные темы были на этой конференции, о чем, как правило, говорили и что, как правило, сейчас особо актуально в той среде, в которой мы общались. И одной из тем было духовное состояние современного верующего человека, пребывание в духе, хождение в духе, состояние сердца, именно качественное состояние сердца, как нового творения, как ученика Ишуа Машиаха, как духовного создания Божьего. И на примере некоторых мест Писания, на примере очень известных нам личностей из Писания, вскрывались эти различные грани и пути, так сказать, пути, по которым ведет Господь с целью улучшить, с целью изменить, с целью совершить в нас достойный плод, как мы на этом пути себя проявляем, и мы не всегда к этому готовы, и мы не всегда с этим согласны. И нам наша точка зрения кажется иногда более правильной, и мы на ней настаиваем. Во всяком случае, друзья, много чего говорилось и много чего хочется передать, но основная идея, и в принципе эта идея не новая, и в принципе по-другому быть и не может, да, говорилось о том, что нам есть что менять, нам есть куда идти, нам есть над чем работать, нам есть чего добиваться, и так было, есть и будет, я думаю, всегда среди верующих, кто не в обольщении, а кто в реальном процессе, который называется «Путь спасения в Иешуа Мессии». И вот говорили, например, что так быстро побежали вперед, что теперь надо вернуться назад. Это говорили представители евангельских церквей, что теперь надо вернуться назад и что-то изменить в основании, а потом продолжать двигаться вперед, намекая на еврейские корни. Некоторые проповеди меня просто потрясли, потому что это глубинные идеи еврейской традиции высказывались пастырями евангельских церквей, что было совершенно для меня невероятно и по большому счету сюрпризом. И вот обновленный интерес к корням, обновленный интерес к традиции,
уже больше места занимает Танах проповеди, уже основными персонажами становятся герои Торы и пророков. И, конечно, кто понимает суть этого явления, тот не может оставаться равнодушным к тому, что слышит. Поделюсь тем, что услышал я, что-то, конечно, добавил от себя, что-то преломил через свое понимание. Но думаю, это послание для мессианских общин, хотя оно точно так же справедливо, как и для евангельских церквей. В книге «Деяний» мы с вами наблюдаем картину, когда сходит Руах ха-Койдеш, Дух Святой, на учеников и последователей Иешуа, на апостолов и дальше в Шамроне, в Самарии, и дальше уже в Антиохии, и дальше, и дальше, и дальше. И мы с вами не можем пренебречь тем фактом, что когда происходит это сошествие Руах ха-Койдеш, Духа Святого, это как-то видно, это как-то заметно для тех, кто стоит рядом, кто наблюдает за этой картиной. Для апостолов, которые возлагают руки, они увидели, что на учеников сошел Дух Святой. Они видели. Это как-то проявлялось. Есть известное объяснение, доктринальное объяснение, что это выражалось в знамении говорения на языках. Но, друзья, вот в нашей с вами сфере, в нашем с вами времени, в нашей с вами практике трудно согласиться с этим, потому что, так сказать, в собраниях, где говорят на языках, и собраниях, где не говорят на языках, очень мало качественной разницы в этих собраниях, или ее практически нет. Количество грехов, которые позволяют себе люди в собрании, где говорят на языках, количество грехов, или, так сказать, необновленностей в тех собраниях, где не говорят, можно смело ставить знак равенства. И братья-адвентисты не отличаются от пятидесятников, а братья-баптисты не особо, за редким исключением, не отличаются от харизматов. По большому счету дело больше в конкретном каком-то, может, собрании, но не в деноминационном направлении. Поэтому трудно согласиться, что только именно говорение на языках выделяло людей, которые приняли Руах ха-Койдеш, которые родились свыше. И, видимо, в этом есть своя, так сказать, глубинная какая-то идея, которую автор Деяний хотел до нас донести, что эти преобразования, они должны проявляться, должны быть явными. Но он не конкретизировал, как это должно происходить. Принявшие Духа Святого — это уже другие люди. Это люди с другим мышлением, это люди с другим мировоззрением, это люди, в конце концов, с другим сердцем. И нам с вами надо понимать, что это явно, что это выражается на практике, что это видно изнутри и видно снаружи. Это невозможно скрыть, это свидетельство для всех окружающих. Вот кто мы с вами такие. Ученики Иешуа Машиаха, принявшие Руах ха-Койдеш. Но, конечно, друзья, хочется как-то на более конкретных примерах, и тем более не всегда желаемый результат достигается быстро, достигается сразу. Не всегда Руах ха-Койдеш, который входит в нас, имеет свободу действий, потому что то там мы его ограничиваем, то там запрещаем и даем волю греховной природе ограничивать его и угошать его, проявляясь в различных грехах и беззакониях. Так вот,
друзья, как ни странно, но пример Илии, да, Ильягу, пророк Ильягу, о котором сегодня говорил брат, казалось бы, погруженные в Руаха Койдыш, и пророк Ильягу, где те и где эти, между ними в понимании многих традиционных верующих огромная разница, и те не имели Руаха Койдыш, так сказать, по классическому церковному учению, не имели, а как-то соотносились с ним не совсем так, как современные верующие. Трудно понять эти детали и эти отличия, чем Руаха Койдыш пророка Илии отличался от Руаха Койдыша новозаветных верующих. Мы имеем четкое место в Писании. 1 Петра, 1 глава, с 10 стиха. К всему-то спасению. Речь идет совсем о другой теме. Не о теме излияния Духа Святого или исполнения Духом Святым. Нас интересует просто, так сказать, намек или вывод, который мы можем сделать из этих. К всему-то спасению относились изыскания и исследования пророков, которые предсказывали, пророки, которые жили до осуществления реальности, той духовной реальности, которую мы называем Новый Завет, Брит Хадаша. Вот еще до Нового Завета жили пророки, о которых мы с вами читаем в Библии. И они предсказывали о назначенной вам благодати, исследуя, на которое и на какое время указывал сущий в них, да, в пророках. То есть в пророках существовал, жил и находил свое естественное применение никто иной, как Дух Мессии, да? Когда он предвозвещал Мессии страдания и последующую за ними славу. И вот с этим трудно поспорить. Выводятся какие-то отличия, детали, не знаю на основании чего, каких умозаключений, каких мест Писания. Мы оставим эти детали без внимания и попробуем разобраться в такой непростой натуре, как пророк Ильягу, пророк Илия. Сразу вам скажу, есть такие вот языческие тенденции, идолопоклонские тенденции, где герои Танаха воспринимаются некоторые только позитивно, а некоторые только негативно. Когда говоришь о Иосифе, что он не всегда был идеален, ты видишь недоумение на некоторых лицах. Это в языческой среде. В еврейской это нормально, это абсолютно нормально, там никогда не возвеличивают человека. Единственный неповторимый, который не заслуживает никакого, так сказать, обвинения в свой адрес или какого-то наставления, это он, да, совершенный Бог. Все остальные могут ошибаться и не могут не ошибаться, вот так будет правильней. И даже Ильягу иногда выглядит только, так сказать, абсолютно положительным героем, когда начинают его немного, так сказать, корректировать, как бы можно было бы сделать лучше, то, как правило, тоже возникает много несогласий, недоумеваний. Так вот, в этой конференции, оказывается, случилось то, что, оказывается, уже можно подвергать критике и Ильягу, да, что можно видеть в его действиях не абсолютные, так сказать, дела и несовершенные. И очень созвучно это с той многовековой еврейской традицией и с пониманием тех ошибок, которые допустил сам Ильягу. И нам, друзья, это будет важно, потому что наше служение тесно связано со служением пророка Илии или Ильягу. Мы к этому придем в завершении. И вы помните эту
историю, это 3 книга Царств, это 18 глава, когда не было дождя в Израиле, да, когда начал царь искать пастбище для своего скота, разделился со своим слугой на 2 лагеря, один пошел искать в одну сторону, другой в другую, и вот тот слуга встречает Илиягу. И Илиягу ему говорит: пойди скажи Ахаву, пусть приведет сюда 400 тех пророков, 450 тех, и узнает весь Израиль, кто Господь. Сколько вы будете хромать на оба колена, сколько будете поклоняться Ваалу. После долгих сопротивлений этот человек соглашается, говорит Ахаву, царю Израиля, царю Северного царства, разделившегося Израиля, говорит, что объявился Илиягу и просит устроить такой турнир, как бы, состязание на духовность, кто имеет власть говорить с Богом, а кто ее лишен, кто поклоняется суете, тщете, собери этих пророков, и придет один Илиягу, и так и произошло. Приходит Илиягу на глазах всего Израиля, он просто позорит этих людей, он насмехается над ними, у этих великих и знаменитых вещунов, колдунов, волхвов, жрецов, назвать их можно как угодно, абсолютно ничего не получается, они не могут добиться связи с духовным миром, они истязают себя, режут в кровь, беснуются, а он просто над ними стоит и смеется, а потом сам один в молитве добивается того, что огонь сходит с неба и пожирает ту жертву, которая была приготовлена, и через некоторое время, после того, как 7 раз он посылает своего слугу взглянуть на небо, на небе показывается облачко, и с этого облачка начинается дождь. Я упускаю те кровавые моменты, когда он изрубил всех этих пророков и обошелся с ними очень жестко. Весь Израиль сказал: Господь есть Бог. Весь Израиль убедился, что един Ашем, и нет другого Бога, и некому более поклоняться. Казалось бы, абсолютный победитель, вдохновленный и, так сказать, под крупными каплями этого дождя нового, которого не было 3,5 года. Да? Вы помните, что дождя не было в стране? 3,5 года. Он помолился, и пошел дождь. Это победа. Что же может быть еще? Он бежит впереди колесницы царской. Настолько он вдохновлен. Вы понимаете, с какой скоростью бежит этот пожилой мужчина. И что в итоге? В итоге, когда Ахав пересказывает это все своей жене Изавеле, она присылает к Илиягу послов и говорит: с тобой будет намного хуже, чем ты поступил с моими пророками, которых ты изрубил. И Илиягу сникает. Илиягу полностью в отчаянии. Илиягу не ожидал такого разворота событий. Он не принес победы ни себе. Он не принес победы Израилю. Израиль остался в идолопоклонстве. Несмотря на то чудо, несмотря на ту демонстрацию, несмотря на то превосходство силы, которое продемонстрировал Илиягу, он плачет, он находит убежище под каким-то терновым кустом. В чем же, друзья, проблема Илиягу? Это 3 Царств, 19 глава, с 3 стиха. Увидев это, он встал и пошел, чтобы спасти жизнь свою, когда Изавель его приговорил. И пришел в Беэр-Шеву, которая в Иуде, и оставил отрока своего там, даже без слуги, а сам пошел в пустыню на день пути, то есть, чтобы никак его невозможно было проследить.
Придя, сел под можжевеловым кустом и просил смерти себе и сказал: довольно уже, Господи, он сдается, возьми душу мою, ибо я не лучше отцов моих. В чем была его проблема? Оказывается, он думал, что он лучше отцов его. Вот когда человек мыслит так, когда он превозносит себя над теми, откуда он вышел. Я не имею в виду сейчас, может быть, конкретный случай Ильяу. Израиль действительно был страшным идолопоклонством. Но здесь передается сама идея, сама суть. Ведь очень плохо, когда деноминация, родившаяся, вышедшая из другой деноминации, да, оборачиваясь им вслед, говорит: они же бездуховные, они же консерваторы, они же отстой, они же никудышние, они же вот мы передовые, вот мы авангард, вот мы духовное наследие Бога. И как, друзья, очень часто мы болеем этой болезнью. Мессианские евреи, видя очевидные идолопоклоннические настроения и, так сказать, традиции языческие в церковной христианской среде, и вот сейчас накануне мы этих известных праздников, которые тоже мало связаны с Писанием и по большому счету не имеют никакого отношения к истинному Творцу и Владыке и к Мессии Иешуа, нам надо очень быть корректными, очень мягкими, очень человеколюбивыми, очень, так сказать, осторожными, потому что правда — это не тряпка мокрая, которая швыряется в лицо, а это дорогое пальто, которое подается аккуратно и одевается на плечи собеседника. И именно так нужно нам относиться. Хотя, конечно, есть масса важного и нужного для многих других деноминаций и для многих других собраний. Мы с вами, понимаете, примеряем просто это все на себя. И что же делает Господь, друзья? И вот Господь учит своего пророка. Он через притчу, помните притча, отправляет, во-первых, говорит ему: иди к Хариву. Что это за Харив? Где Моше только что был, да? Где вот потом Израиль получал Тору, к корням отправляет, да? Илья. И вот 3 Царств, 19 глава, с 9 стиха. И вошел он там в пещеру, это уже на Хариве. Это длинный путь, очень длинный путь в ней. И вот было от нему слово Господне, и сказал ему Господь: что ты здесь, Илья? То есть это, да, известный вопрос Всевышнего. Адам, где ты? Или Каин, да? Где брат твой? Да? Это вопрос, который заставляет человека задуматься о своем местоположении в Боге. И он говорит ему: он говорит о том, что он переживает, и о той мотивации своей. Он сказал: возревновал я Господи. То есть мной движет ревность о Боге Цваоф, ибо сыны Израилевы оставили завет Твой, разрушили Твои жертвенники, и пророков Твоих убили мечом. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. И сказал: выйди и стань на горе пред лицом Господним. И вот Господь пройдет. Это Господь ему уже говорит. Тот ему показывает мотивы своего сердца, что их двигало. Ревность по Богу. Но тут Господь говорит: я тебе сейчас кое-что покажу. И
пройдет Господь, и большой и сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы перед Господом. Но не в ветре Господь, то есть это не мое проявление, хотя не факт, что он никогда не может быть таким. Но в данном случае Ильяху должен делать акцент на другом проявлении Всевышнего. Но не в ветре Господь. После ветра землетрясение, но не в землетрясении Господь. Господь может и крушить, и рушить, но не сейчас. После землетрясения огонь. Огонь поедающий, да? Почему? Написано, Господь же есть огонь поедающий. Может быть и огнем, но не сейчас, не для Ильи. После огня веяние тихого ветра. Услышав сие, Илья закрыл лицо своей милостью своей и вышел, и стал у входа в пещеру. И был к нему голос, и сказал ему: что ты здесь, Илья? То есть ты получил этот урок, ты изменил свое мнение, ты изменил свое положение. Он говорит опять то же самое. Он не изменил свое мнение. Он остался таким же яростным ревнителем, которым он и был. Он сказал: возревновал я, Господи, Саваофе, ибо сыны Израилевы оставили завет Твой, разрушили жертвенники Твои, и пророков Твоих убили мечом, остался я один, и моей души ищут, чтобы отнять ее. И сказал ему Господь: пойди обратно своей дорогой через пустыню в Дамаск. То есть, будешь вот в такой ипостаси совершать дело свое пророческое. Он уже не подпускает его к Израилю, видите, он говорит: Дамаск, вперед, с такой мотивацией только в Дамаск. И когда придешь, то помажь Азаила царя над Сирией, а Иуя сына Намесина помажь царя над Израилем. Елисея же сына Сафатова и Азавел Мехора помажь пророка вместо себя. А кто убежит от меча Азаилова, того умертвит Иуя. А кто спасется от меча Иуева, того умертвит Елисей. То есть видите, какое проводит он служение, то есть действия какие карательные. Чисто карательные действия. А чуть-чуть дальше, 18 если. Впрочем, я оставил, то есть, Илья, ты даже не знаешь, вот ты говоришь, оставили, я один остался, ты даже не знаешь, я что соблюл остаток. Это мое суверенное дело сохранить верный остаток. И я его оставлю, ты не обладаешь полной информацией, тебе трудно претендовать на объективность, тем не менее ты выносишь такие жесткие приговоры. Я соблюл себе остаток. Эту цитату приводит потом рав Шауль, когда объясняет язычникам, что не критикуйте Израиль чересчур. Вы что, думаете, они отпали полностью? Никак. Весь Израиль спасется, потому что Господь и Ильяху говорил: не будьте вот такими, как Ильяху, жесткими, так сказать, и претенциозными судьями, объявляющими приговор. Я оставил между израильтянами 7000 мужей, всех сих коленей не преклонились пред Ваалом, 7000, которых Ильяху не знал. Тем не менее, всемилостливый Господь и не забирает душу Ильяху, как он просил, он дает ему делать свое дело, и до каких-то пор Ильяху делает свое дело. И потом приходит в духе Ильяху пророк Йоханан и делает свое дело. Но мы ждем, что придет время, друзья. И вот эта грань пророческая, выраженная через явление пророку Ильяху, будет дополнена вот той недостающей гранью, которую хотел восполнить Господь именно в то время. Он отправлял его к горе Хореву, где Моше принимал Тору, и где Моше, вы помните, когда ему сказал Бог во время Золотого Тельца: отойди от них, я погублю их, а от тебя произведу народ великий. И что сказал Моше?
Маше сказал, поэтому он и Маше. А он сказал, можешь и меня вычеркнуть из своей книги, если погубишь. Вот что сказал Маше. И вот когда эти две грани объединятся в одну, тогда и придет, видимо, эта полнота пророчества нам обещанная. Это книга Откровений, 11 глава. Сначала. «И дана мне трость, подобная жезлу, и сказано, встань, измерь храм Божий, и жертвенники, поклоняющиеся в нем, а внешний двор храма искрепчи, и не измеряй его, ибо он дан язычникам, они будут попирать святой город 42 месяца». Сначала пророчество Господь ставит акцент, что речь будет идти о народе израильском. Об этом нам еще говорит и город, где будут происходить эти события. Содом и Египет, где и Господь наш был распят. Да? «И дам двум свидетелям моим, и они будут пророчествовать 1260 дней, будучи облечены во вретище». Это суть две маслины и два светильника, стоящие перед Богом земли. «И если кто захочет их обидеть, то огонь выйдет из уст их и пожрет врагов их». Кто не сводил огонь? Ильяху. «Если кто захочет их обидеть, тому надлежит быть убитым». Они имеют власть затворить небо. Кто затворял небо? «Чтобы не шел дождь на землю в одни пророчествования своего». 1260 дней, это 3,5 года. «И имеют власть над водами превращать их в кровь». А этим кто занимался? Мы только с вами читали, да? «И поражать землю всякую язву, когда только захотят». И вот 8 стих. Они будут побеждены, но эта победа будет тактической. Враг сумеет их убить, но не сумеет их уничтожить. «И трупы их оставят на улице великого города, который духовно называется Сдом и Египет, где и Господь наш распят». То есть речь идет о каком городе? О Иерушалайме. И вот с 13 стиха. «В тот же час произошло великое землетрясение, и 10-я часть города пала». Это когда Господь их забрал на небеса, и когда жители этого города все видели. «И погибло при землетрясении 7000 имен человеческих, и прочие объяты были страхом, и воздали славу Богу Небесному». Это единственное покаяние в книге Откровений, последних событий. Все катаклизмы, все катастрофы, все казни заканчивались тем, что люди еще больше ожесточались и проклинали и хулили имя Всевышнего. Только здесь происходит шува. Другого места в книге Откровений нет. И, друзья, это нас должно чему-то учить. Это должно нас ободрять в том смысле, что и мы имеем непосредственное служение, которое касается восстановления Израиля, которое касается того, чтобы обратить Израиль к своему Машиаху, чтобы они воздали славу Богу Небесному. Как видите, самоотверженное достаточно, да, служение. Как видите, непростое, но тем более оно славное. На этом мы завершаем